Здравствуйте, Николай! Сегодня видим э, ремонтные работы на фонарях или новые фонари. Значит, э, вы можете наблюдать э, то есть замену линии освещения от улицы э, перекрестка 8 марта Богуна до Франка Багуна. То есть здесь будет заменено 26 прожекторов на уличного освещения, которые дадут возможность лучше осветить проезжую часть и пешеходную пешеходную часть. Это все делается в формате инициативы бизнес городу, который, значит, бизнес желтоводы поддерживает инициативу мэра о том, что пытаться изменить наш город в лучшую сторону. Значит, было закуплено 60 прожекторов светодиодных. Предприятие Макосервис. Партнером стало в этом проекте магазин. ЧП Цибух Александр, то есть они нам сделали максимально возможную скидку, которая есть сейчас на рынке. И таким образом, скажем так, мы осветим два участка, планируется сейчас. Это вот перекресток 8 марта Багуна до перекрестка Франка Багуна и от Франка Багуна до Франка Кропоткина. То есть будет такой нормальный световой проход для людей, который даст возможность в темное время суток как бы, идти по освещенной улице. Значит, э, эти фонари переданы на баланс управления, комму... э, э, коммунального господарства. Да. Да. А силами работников ПЖРЭО вот, устанавливаются они на опоры. Э, параллельно ведется работа по обрезке там, деревьев, которые мешают там, проводам и окраске металлических конструкций, чтобы это уже была как бы завершенная как бы такая реконструкция. А в какие вы сроки проведете работу? Ну, это как ребятам. А в какие сроки? Ну, дело в том, что там же установлены сейчас вот светильники, которые еще были установлены там в 70-х годах в советское время. Ну, для того, чтобы его все это дело сдемонтировать, в определенное время надо, оно все заржавело там за это все время. Поэтому как-то сказать, на 100% сроки. Будем стараться побыстрее это сделать, чтобы пораньше участок уже мы уже сделали, вот, который от 8 марта, считай, сюда вот до Ощадбанка, уже смотрели вечером. Ну, довольно-таки хорошо. Светильники, скажем так, современного поколения. Каждый светильник дает 3000 люминов света. То есть это на современной платформе светодиодных технологий, которые вот сейчас уже ну, дальше, дальше двигаться. Но вот это сейчас современная технология. 100 лиминов на ватт дает, то есть 30 ватт один светильник мощность, а дает сколько света. Ну вот, я думаю, вечером жители увидят все это дело сами. То есть, уже сегодня, да? Уже сегодня, да. Вот уже мы уже в пятницу часть уже сделали. И уже сегодня вот эта часть, я думаю, уже что-то будет тоже дальше сделано. Ну и вы же сами знаете, это все очень, так сказать, большой плюс ввиду сегодняшнего времени. Сейчас вот это бандитизм и все остальное. Люди к нам звонят и задают вопросы. Вот там темно, может как-то где-то что-то. А вот благодаря таким инициативам все это дело получается. Я надеюсь, будет и дальше как бы весь город. Да, как бы мы хотим... Ну, смотрите, тут уже два плюса есть. Мало того, что освещается... Ну, более качественно существующая там часть города. Экономия идет электроэнергии потребления достаточно существенная, потому что, ну, были установлены мощно достаточно здесь лампы, но ну, которые в принципе эффекта не давали, потому что старые отражатели они уже не да, работают. Да, да, так, светильники есть. старые, лампы, скажем так, 250 ватт, а сейчас мы ставим 30 ватт. Вот увидите разница какая, а эффект света больше. То есть в результате вот этой всей проведенной работы мощность уменьшили существенно считай во сколько раз а света добавили поэтому это вот этот вопрос я так считаю это ну, своевременно так сказать люди об этом подумали конечно хотелось бы чтобы это раньше было сделано но вот сейчас так получается спасибо им что вот все же для города стараются для людей и мы будем всячески, так сказать, это дело поддерживать все инициативы, которые будет. Ну, хочется еще обратиться, смотрите, то есть это, ну, опять, чтобы не возникало вопроса, бюджет городской на это никаких денег не выделяет. То есть, только бизнес. Это да, только бизнес, то есть и в светильники, и на краску для этого всего. Ну, единственное, там, город будет решать вопрос, пожирая у самой работы по установке. Но я думаю, это не те деньги, о которых как бы, стоит там, сильно переживать и топливо бизнес дает на машину, которая это делает. То есть ну, идет вопрос о плате труда именно ребятам, которые ставят. Плюс, как депутат Горсовета, хотел бы обратиться, конечно, к предпринимателям нашим. Вот мы можем заметить, у нас очень много магазинов на красной линии находятся. И ну, я, бы, ну, я буду инициировать как бы, изменения в правила размещения торговых точек в разрезе того, что мы хотели бы попросить всех предпринимателей у себя на фасаде установить светодиодный прожектор, это не так дорого по потреблению, который будет направлен на, на, ну, на улицу, чтобы э, максимально осветить э, места возле магазинов. Таким образом, скажем, та же улица, 50, ну, бывшая 50 лет, э, она бы могла сейчас быть освещена, если бы прожектора установлены были на магазинах достаточно хорошо. Э, понятно, воруют, понятно как бы проходят акты вандализма. Но в принципе, если мы на это будем обращать внимание и не двигаться дальше, ну, город потихоньку будет превращаться, скажем так, не освещенное какое-то. В принципе, по опыту, скажу так, на том же молодежном мы устанавливали, вот у нас все дома освещены, да, воровали лампы. Ну, мы сделали их антивандальным исполнением. В принципе, это сейчас сделать очень сложно и практически невозможно. Поэтому, если предприниматели захотят таким образом помочь городу, в принципе, мы можем поделиться опытом, как сделать так, чтобы их светильники, камеры наружного наблюдения не воровались ну, просто как бы неэффективно получается. Многие освещают, допустим, свои входы этими лампочками. Ну, это красиво, да, но эффект никакого не дает. Потому что освещается только порог магазина. А если бы освещалась еще площадь перед ним, ну, я думаю, было бы намного эффективнее и приятнее всем остальным. Это, в первую очередь, и безопасность этих же магазинов, потому что перед ними площадка освещена. Ну и, э, скажем так, комфорт для жителей. Ну и хотелось бы, скажем так, поблагодарить еще раз экосервис за предоставленную возможность. Вот такие фонари нам приобрели, э опять же, ЧП ЦИБУХ э помог их купить недорого. Поэтому приглашаем всех поучаствовать в подобной программе, своими силами, там, с помощью ПЖР. Но останавливаться не надо, город общий. Как бы, я ну, смотрю усилий много там мэр предлагает к тому чтобы его вычухать и в принципе у него потихоньку это начинает получаться если мы будем помогать то будет достаточно хорошо вот видите даже в прошлом году вот покрасили забор в да, 12-й школе ну уже он стоял всю жизнь ржавый там ну не всю жизнь но последние лет пять ну покрасили уже лучше стало там лавочки где-то установили хорошо город общий, еще раз повторяю это не такие большие деньги э, скажем так для бизнеса даже возле своего магазина сделать более-менее хорошо, поэтому всех просим присоединиться к инициативе, тем более ну результат как бы будет общий. Да. Николай, вот еще хочется спросить. Как показывает практика, помогает городу одна и та же группа бизнесменов, или подтягиваются новые силы? Не, ну смотрите, как бы вы поймите, то есть. Ну, одни все. нельзя, всегда. нельзя, ну понимаете, нельзя так говорить. Просто люди объединяются, как бы, ну вот одни делают одно, другие другие, знаете, не всегда мы, допустим, знаем и не мониторим там, кто делает там другой. Это, ну многие, знаете, упрекают в том, что это, это популизм, выход на камеру Абсолютно нет. То есть, если показывать пример, и я прошу всех кто там делает что-то хорошее, показывайте это, чтобы люди знали, кто это сделал. По одной простой причине. Ну, я знаю достаточно много предпринимателей, даже видно, вот, ну, у некоторых торговых районов с некоторыми торговыми точками, там, предприятиями, ну, просто парки разбиваются, освещение красивое. Другие как бы на этом пытаются сэкономить. Ну, я считаю, что помогают люди, кто-то помогать начинает сейчас, кто-то устал, потому что деньги кончаются. Ну, нельзя так говорить, понимаете. Нельзя общую победу приватизировать. Ну, вот сделали что-то хорошо всеми силами. Хорошо, сказали, кто помог в конкретном случае. Я считаю, что просто ну, город общий, ну, тут нет групп предпринимателей. Там, все мы горожане на самом деле.